И завершающее упражнение на спину, которое мы сегодня рассмотрим, это тяга гантели одной рукой в наклон. Мы будем использовать вариант с, с упором на скамью. И вновь попросим Романа показать нам технику данного упражнения. Обратите внимание, что гантель движется по дуге. движение гантели направлено в тазу. Локоть полностью выпрямляем. За локтем рука подаем плечо. Для того, чтобы лучше остальное широчайшее мышцы. Подбородок приподнять. Это для того, чтобы обеспечить ровное положение спины. И не округлять поясницу. Основные ошибки. Это гантель тянем к груди. Хорошо. Это округленная спина. Это сильно заворачиваем корпус противоположную сторону. Чу -чу. Неполное сгибание руки. Хорошо. Простой характер движения. Хорошо, достаточно.